近日，俄军公布了一段视频，视频来自阵亡乌军士兵的运动相机，展示了乌军在渡口后送伤员的场景。可见，乌军士兵将躺在担架上的重伤员抬上小艇，准备送往河流对岸的后方。每艘小艇勉强能挤下2副担架，重伤员们身缠绷带，了无声息。还有不少伤员仍在等待后送。从现场情况看，这支乌军部队伤亡不小，由此可见战斗的残酷。 А там є кому прийняти його? Да. Там йому, там да. Я жив. Тому? Да, я можу літати. Давайте четвером, возьмите один там, один. Два там, стой, сказ, не рви, давай вдвоем возьмем. Сейчас он не выпал. Что, четвером? Ты высоко держи каз, чтобы он не съехал. Он высоко, да? Пацаны, куди чорний? Іди. Бо він мертвий, мабуть. Він мертвий. Старый, головой, ты что, садись, набирайся, кто забирайте.